Вчера залили. Все, бетон схватился. Не прошло еще суток, а уже нормально. Суточки постоит. Может быть даже и двое. И будем уже по нему ходить. Ну так, в принципе, уже все. Застывает быстро. Снимаю грунт. Подготавливаю для второй плиты. Здесь будет вторая и третья плита. Вот в углу фундамент старый. Тут старый дом раньше стоял. И на этот старый фундамент положили перегородку. Придется ее ломать, долбить, выравнивать, чтобы все было идеально. Вывозим землю, делаем подушку. Подушку делаю из того же отсева. Ну, сантиметров 10, здесь много не ложу. И сантиметриков 10. Ставим опалубку и заливаем. Дел много вообще. Надо будет проводку делать, профиля выставлять. Но главное пол, до морозов залить пол. Сюда мы сваливаем. Здесь будет у Танюшки цветочник. То есть поднимаем, выравниваем. И Танюшка весной посадит цветочки. И здесь уже растут они. До сих пор желтенькие стоят. Танюшка, ты что там сидишь? Слазай давай. А я не знаю, где мне теперь место. Решила вот тут сидеть. Разобрали здесь оставшийся пол. Вот, лежит прямо на шпалах. И высота охренеть какая. Шпалы прямо на земле лежали. И они криозотные, воняют. Разобрали пол, пахнет. Вонь пошла. Аж нос засвербила, я сразу же зачихала. Маслом или чем это криозот? Прости, еще плюс вот запах вот гнилости, да? Что все сгнило, вонь такая, сырость, гнилость. Противно, короче. Сейчас вот эту штуку надо долбить будет. Осталось, это потом убирать. Шпалы эти убирать. Тут стоял тяжелые. старый дом на этом месте. Да, старый дом стоял. Трубу водяную надо вниз перекапывать под пол. Водяная труба. Дел, короче, еще хватает. Потихоньку делаем. Давай, Танюш, бери шпалу, выноси на улицу. Я тебя сижу и поддерживаю. Потом бери ведра, тележку, выноси землю. Ставим опалубку, заливаем. Какую заливаем? Нам еще трубу надо перенести. Копаем сначала. Надо еще отключать будет водопровод, блин. Колодец там где-то на улице лезть. Отключать, а переносить. вот ты будешь заливать уже. Здесь доски не будет, да? Ты будешь одну только делать. Да. Вот Потому сейчас. что тут и равнять, Еще и метровую. А почему? А ты полосу. снял деревянную-то, да? Нет. Нет, она еще А что ты стоит. не снял? Сниму еще Потому не что время. сохла, наверное. Вот эту штуку начал сшибать. Это старый фундамент. Мне его надо Ужасно жесткий. Делали на совесть. ровно сделать. Вот он торчит везде. Какой-то он больно толстый и крепкий, да? Да, ни хрена Сколько не лет долбится. Я дому, тут и блин. перфоратором. Он И даже ломом. не сгнил. А мы копаем на копе, там фундамент руками можно разобрать. Крепкий очень вообще. Заливали на совесть. Угу. Как Антон сейчас. Что такие пирога. Ну что, Танюнь, бревнышко бери и ступай. Шпалы как горят, Танюнь, да? Лихо. Костерок.
Танюшка, ты где? Куда ты убежал? Залазь, Танюшка, залазь. Я посижу вот так. Гусики пришли. Вот он коп-то. Коп-копыч. Гусики пришли. О, ребят. Что выкопал из-под пола? Подкова. На счастье будет. Лошадиная. Тут татары держали лошадей. Да. Твоя мама рассказывала, что тут были большие конюшни. Где-то. Рядом. Чермета, наверное, килограмм 20 из-под пола вытащили. Железки, навески всякие. Советик вчера 3 копейки 31 года. Сейчас покажу. Все, круче и круче. Залазь. Туалет. Старик точно не залезешь. 3 копейки 31 года. И 2 значка. Стрельба СССР и лучшему стрелку. Тут у нас любил пострелять. 31 советик. И куча монет. Советов было очень много, только они поздние. Вот один попался раннего. Нет, по-моему, еще был. Но он весь ржавый. Так что вот можно, не выходя из дома, прямо в доме копать монеты. Чем старее дом, тем стариннее должны быть монеты. Ну, тут где-нибудь и царизм должен быть, потому что раньше дом тут стоял с царских времен, улица старая. Где-нибудь они есть, но где-нибудь поглубже, если брать. Ну, поглубже мы копать не будем, хватит нам столько. Тут что-то поглубже сыро становится. Надо завтра переносить трубу водяную, пускать ее ниже пола, колодец залазить, долбить дырки, сверлить, точнее сверло надо брать большое. Здесь труба была, отопление раньше заходило. Фундамент здесь уже хреновский, это, видать, когда дом уже заливали, был. А там от старого дома такой Давай, ядрёный. перетаскивай меня, как я спущусь-то тебе? У меня нет такого шпагата. И прыгать не вариант. Давай, у меня руки-то грязные, Ну, у сниму. меня халат тоже грязный. Давай, Танюнька, я тебя сниму. Фу, какой потный. Давай быстрее. Тапки-то ищи. Я думала, Оба. ты меня донесешь. Куда? До сюда. Убежала у нас кошка, вон она в окошке. Эх ты, блин. Фундамент старый. Надо хоть ступенечку сделать. На первое время-то на туалет не зайдем. Точнее, не туалет, Кухня. кухня. Кухонный туалет. Ладно, правда, у нас Ванна, кухня и квадрат туалет. 15, наверное. Ну да, около 15 квадратов. Пока. Мы разделили. У нас, значит, Упало. 7 квадрат ванна, умывальник и туалет, а другая половина у нас кухня. Эх ты, блин. На копе таскаем. Здесь. Ступеньку надо приладить. Вот сюда. Оп, пока. О, прям хорошо. М? И на нее линолеум постелить, и все. Ой, тут этот торчит кирпич. Ты его тогда сруби. Ну-ка, ну вот, уже как-то так. Ну, лучше до конца, наверное. Кирпич сруби этот, потому что линолеум будем стелить. А как ты его постелишь? Прям так. Или пакет какой-нибудь на него. Убежала Уська, не найдем. Я ее намыла, блин, вчера. Сегодня намазала от блох.
А она у меня мотанула. Ну как-то так. Вот.